Постойте. Мне нравится. Мне нравится, как журчит тот ручей. Нужно только расчистить тут все. Хватит места для амбара? Идеальное место мы точно не найдем. Будем довольствоваться тем, что имеем. Куда? К тому дереву. И далеко идти? Сколько получится? Держи крепче и ровнее. Сейчас это просто лес. Тут одни деревья и кусты, но я вижу то, что видит папа. Помедленней, почти все. Спасибо, бабуля. Стой, все. Брауны хотят построить полностью закрытый амбар со стойлами и сеновалом. 14 метров в длину и 11 метров в ширину. Он станет крупнейшей постройкой в их жизни. Бэр, а теперь в ту сторону. У нас много дел. Нужно вырубить все эти деревья и выкорчевать пни. Это нетронутые места, и мы их расчистим. Начнем с вырубки деревьев. Тут места много. Тут и будем строить.